В третьей серии сериала ⁇ Постучись в мою дверь ⁇ Эда и Серкан думают друг о друге весь вечер. Наступает утро, Эда собирается на подработку вместо подруги Меллы, а Серкан дает задание Энгину. Узнать все про вчерашнюю незнакомку. Далее Серкан встречается с родителями, и те обсуждают помолвку Селин. Так как она их партнер по бизнесу, мать говорит, что они потеряли идеальную партию. Подменяя Меллу Эда вдруг в самолете видит Серкана Балата у нее случается приступ, и Серкан помогает ей отдышаться. Затем сажает рядом с собой. Эда рассказывает, что ее соседка по комнате подрабатывает стюардессой. А сегодня попросила ее подменить. И она совсем не ожидала его увидеть. Приехав к месту, Серкан зовет девушку поехать с собой. Там есть пляж, на котором можно погулять, говорит он. Эда удивилась нравом, узнав, что Серкан приехал на вечеринку к бывшей девушке. Она желает ему хорошо провести время. А сама отправилась гулять к морю. Увидев Серкана, Селин сразу бросилась к нему. А также репортеры несмотря на то, что Ферит не закончил речь. Серкан говорит, что очень рад за них. Тем временем Эда рассказывает Мелли, кто ее пассажир. Мелла просит прощения и говорит, что не специально. Акан Карадак, партнер жениха Селин, не упустил возможности позлорадствовать. Подойдя к Серкану, они с Феритом начали обсуждать, как легко Ферит увел у Серкана Селин. Селин рассказывает Серкану, что уже через два месяца их свадьба, потому что так решил Ферит. Ферит говорит Серкану, что он упустил Селин, и ему будет тяжело найти женщину, которая его выдержит. А мне не надо никого больше искать. И я уже нашел девушку. И мы уже с ней тайно обручились. Сказал им Серкан. Селин спрашивает Серкана, почему он ей не сказал. И думает, что он блефует. «Где же твоя любовь?» спрашивает Ферит. Серкан говорит, что она здесь, рядом, и не любитель толпы. И ее он искал всю жизнь. Эда уснула на пляже. Серкан нежно убрал песок с ее волос. И вдруг на пляже появляются селин с феритом и прочий бомонт. Почему ты скрываешь от нас свою невесту, спрашивает селин. Это наше дело, отвечает Серкан, обняв Эду за талию. Ты разве не познакомишь нас со своей девушкой? говорит Селин. И Серкан, до сих пор не знающий имя Эды, говорит, что зовет ее ягодкой. Эда разозлилась на Серкана и не хочет ехать с ним. Серкан говорит, что желает заключить с ней сделку которая изменит всю ее жизнь. Он предлагает ей два месяца изображать его девушку и взамен оплатит ее учебу. Через два месяца Селин выходит замуж, и он хочет их разлучить. Так как к ней, в отличие от остальных, она его ревнует. Серкан обещает, что между ними ничего не будет. Эда не соглашается и дает Серкану пощечину за непристойные предложения. Прилетев обратно, Эда говорит ему, что больше с ним, надеется, никогда не увидится. Наши желания взаимны, ягодка, отвечает ей Серкан. И вдруг их окружает толпа журналистов. Серкан сажает Эду в свою машину. По дороге он говорит, что завтра у него пресс-конференция. И спрашивает, устроит ли ее, если он скажет, что она ассистентка, поэтому они ездили вместе. Эда отвечает, что устроит. «Тогда приди постоять рядом», – попросил Серкан. «Завтра мы увидимся в последний раз», — сказала Эда и пожелала ему спокойной ночи. Утром Эде позвонил Дженк и попросил прислать местоположение. Девушки едут на пресс-конференцию Серкана Балата. Селин говорит Серкану, что в прессу попали фото с его девушкой, и это может помешать проекту. Вот и займись проектом, отвечает ей Серкан. Эда спрашивает у Серкана, что здесь делает Селин. Серкан сначала хотел объяснить, а потом сказал, а тебе какое дело? И добавил, что конференция будет через два часа. Приехал Дженг, он говорит, что ему срочно надо кое-что ей сказать, так как ему через полчаса нужно быть в аэропорту. Вдруг Эда заметила снова ту самую девушку. И Дженк рассказал, что это итальянка, в которую он влюбился. Она не знает турецкого, поэтому просто смотрит. Эда спрашивает, не из-за вчерашних ли это новостей. Дженк говорит, что видел новости, но не поверил, чтобы она и серкан Балат. Ты птица и его круга, сказал Дженк. Тем временем начинается пресс-конференция, и серкан, не дождавшись Эду, выходит к микрофону. Эда направляется к нему и целует его на глазах у всех.